В этой картине рассказывается о трудолюбии врачей. Они в течение 24 часов спасают людей от коронавируса. Китай и Россия – друзья навеки. Давайте мы вместе победим коронавирус. Привет всем, я нарисовала картинку «Ковид против вакцины». И вот она. Это ковид-вирус и шприц вакцины. Я очень хочу, чтобы ковид этот прошел наконец-таки.